В эфире информационная программа «День». Сегодня в лесу Красной Армии в окрестностях Иерусалима состоялся праздничный митинг в честь 70-й годовщины Великой Победы. В мероприятии, которое организовал Российский культурный центр, приняли участие ветераны войны и лидеры общинных организаций, выходцев из бывшего СССР. Митинг завершился возложением венков к памятнику бойцам-победителям фашизма. Добавлю, что лес, носящий имя Красной Армии, был посажен израильтянами в 50-м году в знак признательности к победителям нацистской Германии.